это сильно видно? Может, вам это? Сюда камеру, а я вот так пойду. Написик, не переживай. Все хорошо. Как поток денег? Вот раскидала попу. Ты же сама экспериментируешь с этими вещами. Ну да. Ну как? Экспериментатор еще Блин, тот. как поток денег? Чтобы, ну что такое деньги? Да, вот по-простому, если брать рассуждать. Энергия. Деньги – это сила, которая приводит к социальному движению. Понимаешь? Деньги без социума вообще ничего. Вот ты пошел в город, у тебя там только знание имеет смысл. И знание имеет силу. Деньги там нет. Или в лес пошел. Деньги тут какие деньги? Вот ты вне этого самого, вне социума имеет значение только знание о том, как выжить в лесу тебе. А деньги это чисто социальная сила. Сила, которая приводит в движение социума. Вот то же самое. Печку хочешь? Печка. 500 тысяч, пожалуйста. Через 2 недели будет тебе печка. Печку хочешь быстрее, вкладывай больше сил. Плати 1 000 000. Через 3 дня будет тебе печка. Прибегут 20 печников, сделают печку, понимаешь? Все очень просто. В реальности так оно и есть. Вот если посмотреть, да, в реальности так оно и есть. Ну, вот те же самые там, вот олигархи, да, олигархи, у них же вот им хочется большое движение, хоть больших яхт, большого там чего-то еще, ну каким-то там, другим хочется власти, огромной власти. Что они делают? Они берут денег и используют эти деньги для получения вот этих всех, то есть вкладывают свою мысль, свой образ какой-то. Ну, мы не будем оценивать, какое это качественное. Ну, по сути. И все. Поэтому, когда ты знаешь, как работает социум, откуда берутся деньги, и что такое деньги вообще в сути своей, и как они действуют в социуме, то ты уже можешь, а если это еще эти поток, это денежный поток, взаимодействие этим денежным, еще является твоим смыслом, то есть душу, когда ты это делаешь, то ты получаешь опыт для души такой-то, да, то это у тебя начнет действовать очень быстро, эффективно, и это будет гармонично для тебя и для всего социума. Вот так. То есть все в самом деле достаточно просто. Нет ничего невозможного, да? Так может и есть, может нет, я не знаю. Ну вот видишь вопрос о том, как вот эти потоки понять. Вот, например, что касается... Осознать. Что касается вот левитации, например, да? Ну. Зачем? Мне интересно. Я же Хочется знать суть об этом. Суть. Хорошо, есть определенные, опять же, те же самые силы, которые, ну, сила гравитации, да, которые приводят к притяжению различных предметов. Эти сидят, где-то я видела, от земли. Грубо говоря. И сидят, и все. И Ну, что? пусть они себе сидят, зачем тебе? Не, ну это же возможно, по сути-то. Можно. Вопрос в чем? Вопрос именно в том, что действительно ли это возможно? Да, Если это возможно, да. ну и фиг с ним, пусть будет. Просто. Конечно, возможно, да. Вон этот самый. Фиг с ней тогда. Если фиг с ним, то вообще вопросов нет. Вот, пожалуйста, тоже пример. Была платформа Гребенникова, такой чувак был, Гребенников, интересный очень дядька. Он занимался исследованиями насекомых. И в определенный момент он вдруг, до него доходит, что жучок один. Он настолько тяжелый, что с таким конструкцией крыльев он летать не может, но он летает, как ни странно. И он решил повторить, посмотрел в микроскоп, как у него крылышки устроены, и решил повторить такую же структуру, такую же топологию, ну, в большем масштабе. И сделал платформу такую, антигравитационную платформу. И летал на ней. Скорость у него там 20 или 30 километров в минуту была. Вот так вот. 20 километров в минуту? Да. Ого. Это же быстро. И где это такое вообще? Вот. Платформа Гребенникова. Даже видео есть с ним, по-моему, смотреть можно. Вот, пожалуйста. Или то же самое. Ну вот я же говорю, что
Это нам кажется, что такие всякие мега-супер чудеса есть конкретные. Вот взять то же самое переменный ток электричества, трехфазные генераторы. Трехфазные генераторы электрического тока, которые были придуманы, ну, в частности, Теслой были придуманы тоже. Как это происходит? Чудо! Вот вода течет, да? Крутятся какие-то лопатки, а за 1000 километров горит свет от этого всего. Не чудо ли? Чудо. А для нас это кажется естественным. Для тех, у кого есть знания об этом, для тех и антигравитация естественна. Нет ничего невозможного вообще. Где эти знания получить? Не получить, а раскрыть надо. Раскрыть? Да. Каким образом? Есть еще навыки, есть, конечно, определенные тоже. Так вот, суть-то Я в же чем? представила тебя, как ты На платформе. медитируешь. 20 километров в минуту. Это, как это, да? Да-да-да. Только с платформы. Плащ. Еще сзади. Бэтмен. Да. И синие Нет, трусы. Да? нет, это- Супермен. Супермен, да. Супермен. Да. Ну, вот и все. А так, тут еще фишка. Знание о чем? Фишка в чем? Фишка в том, что насколько вот мы рождаемся тоже, да, и у нас обрезается спектр восприятия души. Вот те же самые 16 психотипов. У каждого психотипа есть свой спектр восприятия. В соответствии с этим спектром достаточно несложно выяснить свое предназначение. Ну и свою миссию даже. Так, Да ладно. да. Наташа, улыбайся. Ну вот. Такая по поводу психотипов. Ну, 4, это Калиновский рассказывал, что 4 основных функции. Получаешь энергию по суггестивной функции, информацию, перерабатываешь ее по функции самооценки, потом направляешь на базовую, и в результате на выходе творческая функция. Та творческая функция, через что ты полезен людям становишься. У тебя творческая функция — это белая этика, получается, у Наполеона. Как это? Белая этика — это этика взаимодействия между людьми. То есть черная сенсорика базовая, это означает, как это, черная объектная сенсорика, то есть, ну, фактически волевая, да, власть, все такое. Вот. Через свою власть, ну, то есть через возможность управления другими людьми, помещаешь белую этику, то есть образ гармоничного взаимодействия социального между людьми. Вот как. То есть, вот, например, у Есениных что? Базовая функция интуиции времени. Вот те самые потоки, в которых мы живем, собственно. Это для нас как бы дом родной. Это то есть глубже Есениных, например, эти потоки понять никто не может. Но еще есть творческая функция. Этика эмоций. То есть, когда ты через эмоции, эти потоки, знание об этих потоках показываешь другим людям. Вот так вот. А Другие люди почему говорят, именно через эмоции? этика эмоций. Но это, Да. то есть ты, Как ты через эмоции? Ты рассказываешь, Эмоции. впечатляешь других этим? да, эмоции других людей по отношению к тебе. То есть черная этика — это когда вот направлено. Ну да. А белая этика, когда изнутри вот эти структуры. Вот так. Ну, то есть достаточно тоже полезная такая фишка. Если знаешь хорошо свой этот тип, то прочитаешь его описание, как функции работают. И из этого выходишь на... то есть, как получается? Получается, что... На самом деле соционики, они душу тоже в сторону откидывают, но по ведическим всем этим штукам, то есть у меня было такое озарение, я просто офигел как-то, когда... Сначала была информация о том, что когда человек воплощается, да, душа приходит в этот мир, то у нее обрезается спектр восприятия для получения оптимального опыта. Потому что инструмент дается такой достаточно маломерный, вот, ограниченный очень. И чем более ограниченный инструмент, тем более утонченный опыт можно получить. Ну, образно говоря, берешь топор, да,
его хорошо там выковал, хорошо заточил, топором можно бриться, например. Да? Не только там рубить, что-то там такое. Чем лучше инструмент ты его настроил, да, тем более интересные вещи можешь им производить. А сознание человека это офигеть какой инструмент, очень сложный, многомерный. Вот. И потом, когда я смотрел видео, там Жуков рассказывал о том, как он видит черную сенсорику, как он людей видит, как взаимодействие видит этих людей. И вдруг меня озарение. Я думаю, ничего себе, он видит эту всю черную сенсорику так, как я вижу потоки. Приблизительно. Ну, не так, в смысле, не так, а вот именно та мерность, которая вот ему доступна, и тебе тоже доступна. Вот в черной сенсорике, как объектное взаимодействие между людьми, там, силовые вот эти все вещи. Кто где, какое там, кто на кого там, кто как кем управляет. В общем. Вот. И я понял, ага, значит, это соответствует спектру восприятия души. И все. Значит, если где спектр восприятия души вложили в это дело, потом можно переложить это на миссию, и становится достаточно понятно и легко, как, в каком направлении копать смысл своей жизни. Вот так вот. Вот и все. Я правильно копала? Все правильно копают. Да. Хошь не хошь, а всегда оно правильно происходит. Даже когда лбом долбишься, какие-то дурь свою, все равно это как бы дурь высыпается потихоньку. Обсыпается. Да-да-да. Засохла и отвалилась. Так что давай, левитация вообще нафиг не нужна. Почему? Я хочу летать. Купи билет на самолет. Да-да-да, это Или проще. парапланы, бьются. вот тоже хорошо. Деньги зарабатывать будешь. Ну да. На левитации? Представляешь, Ну повисла. а что, хорошо, да. Шоу такое. Классно. Или летишь вместе с утками, а там охотники, опасно тоже. Да, опять же, видишь как. Представляешь, что подумает мужик, сидит там на озере, где-то, отдыхает. И ты такая тут на бреющем полете. Побереги людей. Что тебя знать? Да, вот так вот. Не, конечно, сейчас для меня это, вот, например, все эти понятные вещи. Левитация, антигравитация там достаточно. Ну, в конкретике не ясно, но я знаю, что это может быть. Вот. Но мне гораздо интереснее, в каком же направлении будет двигаться социальное наше взаимодействие. Ну, вот. То есть, как будет развиваться социум, что будут, какие будут изменения. Вот. Это гораздо интереснее, гораздо многомернее все получается. Будет ли революция, не будет ли революция, в какой форме будет. Понятно, что все это движется в одном направлении. Вот это интересно. Очень интересно. Потому что природные силы, они достаточно простые, понятны. А вот социальные силы, социального взаимодействия, какие все эти вещи, они достаточно сложные. Еще самое главное, это они завязаны на наши эмоции, на наши страхи. О как! Насколько интересно. А раз отождествиться со своим страхом, чтобы действительно увидеть линейность или нелинейность всех этих вещей. Вот. Такое зла, добра тоже, опять же, да? Зло, добро. То нету ни зло, ни добра, ничего. Все это иллюзорно достаточно. Он тоже, Гитлер тоже хотел, типа, добро какое-то. А получилось что? Насилие получилось. Причем самое интересное, если бы он не был таким идиотом, а как-то себя по-другому вел, то, возможно, он бы был, его ценили как великого правителя в истории человечества, в истории Германии, все такое. Ну, он повелся на определенные манипуляции и в результате получил в дыню. Стал тираном. Ну, тиранов. Тиранов полно везде и всегда. В разной форме тиран. В разной форме. Так что тут
Просто его использовали, взяли и использовали в своих целях, опять же, определенной структуры. Те, кто являются хозяинами эгрегора. Не, ну все везде кем-то кто-то пользуется. Вот. Так, Вот. так надо уметь, так, чтобы не пользоваться. Не пользовались тобой. А как могут тобой не пользоваться, если тебе приходится за все везде платить? Не, ну это условие договора. Ты же все равно платишь за Ну что-то. что? Это же социум, ты же в нем Ну, живешь. ну что, ты берешь люди, силу. люди тобой пользуются все равно в любом случае. Нет, не люди пользуются, а есть правила игры, по которым ты играешь. Ну, игра. Энергообмен, мера. Энергообмен. Мы производим энергообмен. Вот я общаемся друг с другом делимся энергией разного рода. А там в социуме тоже то же самое все. Деньги дал, услугу получил. Все. Только вопрос в том, что меры установлены очень синтетически. Ну, ты же сказал, что не можешь, что в горах деньги тебе не нужны. Ну так их нет. Ну Не да, то чтобы знаю. нужны. Там Ну, деньги получается, бесполезны. Получается, используя знания, можно и в материальном мире, в социуме тоже перенабрать поток. Да, конечно, можно. Но для этого, я же тебе говорю, для этого нужно тебе знать, как устроен социум. И по каким правилам на данный момент происходит вот этот обмен. Мало того, что еще меру нужно знать этого обмена. Меру обмена. Да, Как да. это? Меру обмена. Ну как? А на основании чего Ну, происходит обмен, да? Или как? Нет, мера. Вот есть мера, вот метр, да? Метр. Или Рубль. 5. Вот рубль, да? Рубль. Вот 1000. рубль. Сейчас Вот. рубль ничего. Был рубль, там, 1000 рублей, да, поехал я, например, в Непал, там, 10 лет назад. На эти деньги, на 1000 рублей, я мог там что-то сделать. Сейчас я поехал в этот тоже Непал с этой 1000 рублей, я смог сделать ровно в 2 раза меньше. Ну, где-то там плюс-минус. В 2 раза меньше. Там стало все в 2 раза дороже. Ну, где эта мера? А мера это устанавливается кем? Мера это устанавливается Центробанком. Кто управляет Центробанком? Финансовая система, мировая финансовая система. То есть мировая финансовая система установила меру. В России деньги должны в 2 раза быть дешевле. Все, так произошло. Вот, пожалуйста, тебе. Какая мера? Это одна из мер. Мера обмена между людьми. Вот я говорю человеку, по поводу печки, да, вот ты говоришь человеку, говоришь, я хочу печку, там, печнику. Печник говорит, я за эту печку хочу 500 тысяч получить. Если я сделаю тебе в таком качестве, ты говоришь, нет, например, да? Хороший печник, качественную печку тебе сложит. Вот тебе мера. Ты говоришь, нет, пойду искать печника. Находится другой за 200 тысяч. Делает эту печку похуже. Вот и смотри, где мера этого всего. Как это все. И как еще, там же вот эту меру можно установить как-то, да? И эту меру можно как-то подвинуть, каким силовым взаимодействием. Тут меру того же рубля, да? Взяли те, кто обладает силой социальной, то есть те, кто обладает социальной силой, то есть у которых много денег, которые имеют хозяины всех денег всего мира фактически. И вот они обвалили рубль. Все. Сказали, рубль будет стоить в 2 раза меньше. Так они и сделали. Что в этом такого? Вот это пример, один из примеров. Чем больше силы, тем больше возможностей. Понимаешь? А чтобы взять эту силу денежную силу, нужно знать, как она вообще, как ей управляется, как все это дело. Конечно, кому-то это интересно, кому-то это... Вон, пожалуйста, тот же самый, я смотрел, Герман Стерлигов. У него психотип какой? Джек. То есть черная логика у него базовая и белая интуиция у него творческая. То есть он удачливый бизнесмен. Ну, Джек это суть удачливый бизнесмен. Абсолютно неэтичный совершенно. Он может продавать наркоту, но ему будет вообще без разницы. Что он продает без разницы. Или может обманывать все. Ему главное что? Ему главное удачно
заработать бабло. Ну не заработать, получить бабло, вложив туда минимум сил, например. Что он использует? Он использует свою интуицию. Ну, так, творчески развивает. Вот он знает, что здесь я куплю подешевле. Потом этот товар, что-то с ним такое произведу, неважно, что с ним произойдет. И вот там вот продам подороже. Куплю подешевле, потом подороже. Да. Вот Гиг Стерлигов, пожалуйста, тебе. Пошел, организовал биржу, Алиса, взял 2 миллиона рублей. За один день работы этой биржи он заработал 6 миллионов рублей. Это в 89 году. Какие деньги тогда были еще? Это не те миллионы, что сейчас. Вот. Сейчас живет в Нагорном Карабахе. Да, где он живет, неважно. И он, когда, после того, как он пошел в президенты в 2004 году, ему хороший подзатыльник дали. Он в результате чего улетел, все деньги это самое слил практически. Хотя у него там изрядно. Он приехал туда, там накупил всего. Сразу дом купил, участок купил, все это дело. Так что он не с нуля ничего не начинал. Ну, это пример, один из примеров. Вот. То есть, фактически, ну, я скажу, что вот этот, как... Да уже их куча было задано. Всяких. Вот так вот. Так что Есенины самые бесполезные с точки зрения современного социума существа. Абсолютно бесполезные. А Бальзаки? Бальзаки очень полезны. Ну чем они полезны? Ну так у них же черная логика. Они очень хорошо с деньгами умеют обращаться. Кубышку откладывать. Ну и в кубышку А откладывают. Гексли? Гексли – это зеркальник Есенина, это черная интуиция, белая этика творческая. Но у них тоже ценная, вот тоже ценная, ценностная у них черная логика ценностная, функция самооценки. Вот так. То есть с точки зрения черной логики, болевая, да, это у Есениных и Дюма. Но Дюмы сильны тем, что у них есть сенсорика, более-менее устойчивые существа. А у Есенина в этом плане самые слабенькие. В социальном плане слабенькие. Но зато есть другие качества, которых практически нет ни у кого. Потому что вот мир образов и мир потоков это самое простое для людей, для Есенина. Так. А как получается образами делиться? Вот твоя задача делиться образами, да? Перекладывать свой образ нового сознания на другого человека, да? Как это вот вообще происходит? Ну, немножко не так, не показать этот образ, который, чтобы его бессознательное подобрать ключи, определенные слова, понятные тому человеку, чтобы в соответствии с его знанием о мире и его жизненным опытом в нем этот образ раскрылся, и он стал ему понятен и радостен, и чтобы этот образ услышала его душа. Вот так вот. Пройдя через фильтры восприятия, потому что в основном у всех мотивировано восприятие. И перед глазами стоят иллюзии всякие разные, эмоции. Ну, даешь информацию, у него бабах эмоцию в лоб треснулась. И все, он ничего не видит, информацию не воспринимает, информация отбрасывается. Сама структура информационная. Потому что когда возникает эмоция, принцип работы сознания, когда возникает эмоция, она блокирует восприятие полностью. Ну не полностью, в разной мере. Чем сильнее эмоция, тем сложнее воспринимать адекватно то, что происходит вокруг. Ну, например, страх возникает, человек в ступоре, все, он действовать не может, тело у него все, и может, что с ним хочешь, то и делаешь. Вот так вот. Ну, чем пользуются многие инженеры, те же самые эгрегоры пользуются. И страхами пользуются, в основном, конечно, тоже страхами. А без страха вообще можно? Конечно, можно. И нужно. А то все на страх, когда на страх. Вон с Вовчиком тогда выяснили прекрасную, ехали.
говорили, Вовчик говорит, о, надо же, страх смерти это иллюзия, точно. А потом дальше, и смерть иллюзия, вот это да. Как Ну, это всё. произошло? Просто ехали, разговаривали. Озарение посетило. Я вон к Вове ходила, помнишь, я тебе рассказывала? Да. Он же уводит тебя из сознания. Ну, не знаю, как это работает, но говорит, что типа стирают разрушительные программы. А, ну да. Помнишь? Да. Такое вообще возможно? Ну, там, понимаешь, как тело это створоженное сознание, как говорят, створоженное. То есть в теле проявляются все, это инструмент души тела фактически. В теле проявляются все косяки сознания, все косяки бессознательных структур. Соответственно, все болезни и все остальное прочее. Если, ну, оно, конечно, связано друг с другом. То есть, когда с телом поработаешь, то этот узелок, он немножко развязывается, безусловно. Мгм. Вот. Но если ты развяжешь бессознательным этот узел, то в теле он однозначно развяжется и больше не возьмет. Никогда. А если ты с телом поработал, то еще не факт. Может дальше, в дальнейшем опять проявится. То есть для того, чтобы развязать, ну вот все эти структуры нужны достаточно сложные и такие иногда приходится применять методы. Какие? Ну, Например? нейротрансформинг, он Вовчик знает какие-то методы. Что это такое? Просто большой цикл техник психологических, которые связаны между собой. И большой объем этих вот всяких заморочек внутренних прорабатывается в результате этой работы. Нейротрансформер. Ну, Ну, это название, ну, фактически перепрограммировать мозг свой. Да? Да. Слушай, я к чему это сказала, что где-то несколько раз он меня туда-сюда увел, туда-сюда сходила, ну, из сознания выходила, да? И последний раз, когда я вернулась, у меня такое чувство, что вообще не страшно умирать. Да, да. Вообще, то есть Да. туда сходила, что-то погуляла туда-сюда. Такое, вот последний раз пришла в себя и понимаю, что мне ничего не страшно уже. Понимаешь, вот, то есть это тоже так же работает. Можно просто вот одним вот этим самым уведением человека из сознания, можно вот этого добиться. Без вот этих куч всяких вот манипуляций, как ты говоришь, да? Маловероятно. Почему? Ну, во-первых, это очень сильно конденсированный опыт в человеке, страх. Потому что мы с самого рождения живем в страхе фактически. Нас воспитывают быть послушными через страх. Только. Это прописывается в материке восприятия вообще. Понимаешь? То есть для того, чтобы в глубине своем... То есть вообще самые супер вещи, это когда ты видишь свой страх и его не боишься. То есть ты видишь свой страх, да, это моя кукла глючит. Я знаю, что это глючит моя кукла. Этот страх возникает. Вот тогда да, тогда ты действительно видишь свой страх и его не боишься. А когда возникает этот страх, он тебя наполняет вообще в определенный момент. Потому что ключи они остаются. Вот эти вот все. Когда приходит информация определенная, и этот страх возбуждается так, что он заслоняет вообще все. Вот так. Потому что система жизнеобеспечения тела, да, она как бы базовая, ядро всего сознания. А страх, он манипулирует вот этой системой жизнеобеспечения. А ядро сознания это как бы в том же самом операционной системы, то есть ядро операционной системы это самое базовое, которое вообще, в которое встрять никак нельзя. Чтобы перепрограммировать быстро, это практически нужно из человека вышибить душу, перепрошить мозг, да, и потом назад вернуть. Нет, это не так. А правильно это когда человек сам по своему желанию, по своей воле достаточно уверенно и планомерно прорабатывает вот эти все вещи. Тогда система жизнеобеспечения, вот это ядро сознания, оно позволяет перепрошить мозг туда, куда нужно. И оно само показывает. Ну, это как экологичность, вот эти принципы-то, да, они вот именно с этим связаны.
чтобы не навредить системе жизнеобеспечения тела. Чтобы там своими... я решил, что вот так вот. И что-то Да. там навертел еще хуже, чем был. Не даст. Понимаешь, то есть ты одну иллюзию поменял на другую, накрутил, навертел, и чего? Оно не поменялось ничего. А чтобы перепрошить мозг, нужно либо очень такую энергетику иметь, бешеную просто. Вот, во-первых. А во-вторых, в любом случае система жизнеобеспечения контролирует этот процесс. И она не даст навредить. Вот так. К сожалению, вот все болезни, они происходят, потому что на этой системе жизнеобеспечения сидит паразит. Как раз. Вот эти вот паразиты. Страхи. А из этого получается и онкология, в основном онкология, сердечно-сосудистые заболевания, это вообще болезнь. Сердечно-сосудистые заболевания, это вот есть описание всех болезней, психосоматика и все остальное. Поэтому 95% это информационное нарушение структур сознания, бессознательного. Потому что бессознательно оно там многомерно достаточно. И наше вот то, что сознание, это как бы маленькая такая часть. Нам кажется, что вот так. А на самом деле, когда начинаешь копать глубже, понимаешь, что это всего лишь там какая-то мельчайшая там кусочек того, что есть на самом деле большого. Вот так. Ты умеешь, да? Нейротрансформировать. Нейротрансформировать? Конечно, А зачем тебе это надо? Вносите кого-то Мне перетрансформировать. вносите тело. Готового. Он вообще диплом имеет даже. вот как. Да? Да. Но не пользуется дипломом своим. Вот. Так что... сами принципы понятно, что это как. Всё. Вот, в двух словах, как все это дело работает. Она. Слышишь, водяной как. О. 3 раза. Это не сова. Да. Я ничего не Такой звук. Звук такой. Как будто в трубу говоришь. Да. В трубу. Да, Как будто вот Низкий такой. да. в трубу, как будто в воде. Да? Это не сова. Сову Нет. слышно. Да. Фиг. А если вот вернуться к теме интуитов и так, там рассказывал, что интуитов никто нигде не учит, и школа интуитов это будет что-то совсем. Да. Где надо разрабатывать еще. Да. А вот у меня вот вопрос по образам. То есть я вот, например, как отличить фантазию от образов, которые настоящие? То есть что-то совсем синтетическое, которое ты просто на основе ума там что-то выдумал. И образ, вот, который действительно что-то может, какие-то настоящие вот эти вещи написать. Плотность. Через экологичность, наверное. Плотность образа другая. То есть именно это больше ощущений, да? Вот, Да. собственное. Образ с материальным миром связан, четко. Образ. А фантазия, она не связана с материальным миром. Мгм. 3 раза. 4. Все, 3 или 4 Три. раза. 3-4 раза, да. В этот раз 4, в прошлый раз 3 раза. Че болтает? Слышал? Вот водяной, пожалуйста. Как я теперь пойду в туалет? С кем не больше. Фонарик, видимо, будет уже недостаточно. Просто. Все. Он тебя уже ждет. Говорит, Наташа, приходи. Да, тогда вот образ, видишь, как сразу Как это страшно. выглядит? А у каждого, я не знаю. Вот, Как например, Евстигнеев. Да. ну это, видимо, не страшно. Видимо. Профессор Преображенский.
Тебе будет интересно с ним познакомиться. По реке, короче, знаешь, по реке кучерява. Вот, да. Тоже хочет поучаствовать в беседе. 4 этот раз. Ну, 3 или 4 раза. И по ночам. По вечерам особенно. Ну, так это образ-то. Да. Вот. Ты проверить этот образ можно легко. Да, как? Берешь те структуры, которые в этом образе находятся, да, ты насколько они реальны вообще, и как они взаимодействуют. То есть, если ты берешь этот образ и пытаешься его смоделировать, как оно работает. Но перед сном уже еще не спит. Да. Включил? Сразу включай, а то я тут ноги чешу. Да потом порежем, вырежем, что не надо. Так, ну вот свой образ там посмотри. Фантазия, она к реальности имеет, в действительности, она имеет слабое отношение. И фантазия это продукт Дать деятельности этому мозга. образу как бы раскрыться в действии, что ли? Да. Дать Смоделировать. ему время, да, как будто, что будет с этим образом. Смоделировать, увидеть его развитие. Да. Смоделировать, насколько там, сколько правды в этом образе. А правда, она состоит из силы. То есть все силовые элементы, которые в этом образе, в реальном, они должны действовать в реальности. Если какой-то из силовых элементов в реальности не действует, то это фантазия. То есть ты себе Ну, просто... то есть выдуманное что-то совсем. Ну, оно не выдумано, оно не имеет отношения к реальности. Да. То есть фактически это, что такое фантазия, это продукт деятельности мозга, то есть ячеек памяти определенных. Да. Вот. А в образе, то есть, фантазия на основе памяти строится, а образ на основе знаний. Во, точно. Соответственно, фантазия строится на основе ячеек памяти, которые комфортны в эмоциональном состоянии. То есть вот хорошие эмоции, вкусная фантазия. А образ такой жесткий, но правдивый и рабочий. Но когда когда ты понимаешь в определенном времени, что твой образ начинает реализовываться, через тебя начинает течь сила, и эта сила дает вообще ощущение ни с какими эмоциями не сравнимо. Просто ощущение, что сила, я могу. Ну как? Она еще реализует. Да. И особенно когда начинает вот этот образ, в нем начинается движение, то, которое ты хочешь. И мало того, что еще начинается движение, оно приходит, интересно получается, когда берешь образ и кладешь его в поток событий, то события начинают происходить даже не те, которые ты предполагал, но эти события начинают формировать образ. То есть образ начинает жить сам по себе. Вот. Он начинает двигаться и жить сам по себе. Вырастает в разные формы. Форму даже может быть не ту, которую ты видел, но ядро остается то, которое ты задумал. Вот так вот. И оно такое становится все интереснее, больше. Вот так. Что еще будет в школе интуитов? Да, это супер тема вообще. Вот выяснили мы, что оказывается, интуитов вообще не учат. Интуиты опасные люди для системы, непредсказуемые. Да? Да, потому что вот эти вот образное мышление, оно тем людям, Образно говоря. социальным людям оно не нужно. Ну, конечно, не нужно. Да, образное Когда человек мышление. выходит из рабства Да. автоматически. Да. Он вольным становится. Он перестает подчиняться системе, естественно. Вот тебе и весь ответ. А интуиты только на образах и живут, в общем-то. Сенсориком, пожалуйста, футбол, хоккей, там, бокс, все дела. Это черно-сенсориком, бело-сенсориком, вкусняшки, красивая одежда,
эстетика всяческая. Комфорт разная. Комфорт всяческий, да. Кому там логика понятна, наука. А, еще этим сенсориком, еще и искусство даже, картины все эти. Хотя вот чуть-чуть в искусстве интуиты есть все-таки. Их в искусстве музыки, в картинах есть. Но это сложно. Потому что, А опенгеймер кто был? а я не помню. Это надо посмотреть. Ты Я опять не слышала. не слышишь? Сейчас потише. Вообще не слышала? Нет, тогда слышала, сейчас. Сейчас нет? Но ночью теперь ты обратишь внимание. Нет, Ночью. я буду спать. Ночью тихо. Так То есть что- далеко слышно. Ну, вот так вот. А, этикам тоже, пожалуйста. Для этиков много всяких вещей. А вот интуитам нету ничего. В школах не учат. Надо создать школу. Для меня это вообще было таким озарением, прозрением, ничего себе. Ну, вот это. Что? То, что интуитов в школе вообще не учат. Ну, то есть конкретно развитию интуиции никто не помогает. Ну, Никакие естественно. эти самые, особенно белой интуиции. А чем отличается белая от черной? Черное – это объектная интуиция, то есть разные предметы, взаимодействия разных предметов, количественные, там, ну, грубо говоря, инженерные всякие, внутренние. Вот Дон Кихот – это черная интуиция, белая логика. Это вот самые инженеры, которые придумывают какие-то новые вещи, такие совершенно неожиданные. Но вот Тесла был чистым Дон Кихотом, например. Вот. А белые интуиты – это те, кто самые предсказатели. Те, кто видит будущее лучше всего. Куда идут все эти потоки времени. Так самая фишка в том, что видеть это одно, а можно управлять этим всем. О, это просто потрясающе. Когда до меня доперло, где как работаешь, что сознание человека, мозг вообще он на нейтринной тяге, как говорится, работает. То есть через нас проходит нейтрино, а мозг наш эти нейтрино питается этими нейтринами. Через квадратный сантиметр сколько там миллиардов нейтрино проходит. Вот так вот. Каждую секунду. Да. А приборы не детектируют, а наш мозг на этом живет вполне. Очень все. Вообще это человек, да вообще живая вот материя, это ее никто и как следует и не изучил. Потому что для того, чтобы это понять, это совсем другой уровень знания нужен основной. Так что. А интуиты как раз и имеют дело с квантовым миром, с проявлением квантового мира. То есть само слово человека, сама мысль человека, она проявляет вот из информационных структур, из поля вероятностей всяких разных. То есть это событие могло бы быть, но его не было. Или наоборот, этого события не могло быть, но оно произошло. Благодаря тому, что человек один очень сильно в это верил, например. И оно произошло, это событие. Но оно вроде бы как и не должно было произойти. Вот когда берешь образ и помещаешь его в поток времени, в поток событий, начинает происходить чудеса. А как выглядит поток? Поток он не выглядит. Не выглядит? Да, это безмолвие поток идет. Ну, конечно, он проявляется, но его нужно... Самое главное, проявлений-то потоков много, но его нужно уметь видеть за проявлениями всего этого. Вот так. Вот на солнышко, тоже на видео посмотришь, там же огромное количество потоков. Ну, как лучи, да, вот там что-то типа этого. Нет, там сложнее. Там Надо сложнее. видео посмотреть, там Да? насколько оно огромное и какие там события происходят. Как называется? НАСА. НАСА какой-то Что-то там. засняло, солнце. И все на английском.
с музыкой складывается. На английском? На русском Название нет? на английском. Реабилитатор. Ну там, в общем-то, нет слов, просто именно название ролика на английском написано. Вот так вот. Да, он, мне кажется, никак не выглядит поток. Поток-то да. Почему? Нет, ты просто вот чувствуешь и все. Он проявляется в разных Это формах. образ потока есть какой-то? Нет, Нет? нет. Поток это безмолвие. Ну, суть движения. Ты чувствуешь движение? Как ты чувствуешь движение? Движение чего? Всего, чего угодно. Что? Что я условно был смеяться? Я не понял. Не, не зовите. Чего ты там ржешь? Не могу просто. Слово поток что-то на тебя как-то очень сильно влияет. Да, что-то как-то ты это. Я предлагаю его размагнитить. Смешочек такой. Поток это все, это смех. Ну так радость же. Не знаю, я не чувствую никак. Как не чувствую? Ну никак. Ты Не его чувствую чего? Поток вот этот. Ну, Как ты его чувствуешь? Никак. Ну да, Не вот я- понимаю. Я не понимаю, как его чувствует. Как так? Как ты сказал, движение? Да. Движение. Пока, Как... пока ты, может, пока тебе про это не сказали, ты не понимаешь. А потом, когда что-то почувствуешь, ты поймешь, что это. Ишь, хитрая какая. Крутил. Ну, суть движения. Движение. Ты можешь чувствовать проявление движения. Правильно? Да, проявление. Проявление. А саму суть движения чувствовать никак не получится. Понимаешь? Суть именно движения. У меня тоже было один раз. Шел я и упал. Хорошее начало истории. Ну ты хоть в яму упал или просто? Так вот, почему я упал? Потому что меня посетило озарение. Я думаю, Ну не то, ну хоть яблоко упало на голову. Озарение. Ньютон, С ног сбилось. Озарило, да? ну по улице. По улице шел и Да. упал. И вот так вот. Вдруг я понял, что если движение исчезнет, движение прекратится, то все исчезнет. Вообще все исчезнет. Абсолютно все. Если не будет движения, то абсолютно все Ты исчезнет. решил упасть. Я просто упал от этого озарения. Я охренел. Ого. Вот просто, вот, ну я не знаю, как это объяснить, но я вот так вот. Из ниоткуда пришло понимание. Вот ты почувствовал, что движение надо останавливать? Чуть не остановился, я аж чуть не исчез. Да, ну не знаю, в общем, было такое состояние, что я просто какой-то скачок со мной произошел, квантовый такой прям, такое сознание глубочайшее было. Если все движение прекратится, то все исчезнет, вот так вот я понял. И потом раз смотрю, и что все начало состоит из движения. Все, абсолютно все. После этого многие вещи стали понятны. Абсолютно все состоит из движения. Вот это самое главное. Потому что если в чем-то нет движения, то его не существует вообще для нашего сознания. И вообще явного мира. Явный мир весь состоит из движения. Явь и навь. Да. В Нави есть там всякое разное. Там нет времени. Там движение не так важно. А в явном мире движение без движения никак. Навь не была бы без яви, да? Да, Так? явь не была бы без Нави, скорее. Навь нужна для чего? Нужна. Ну почему нужна, не нужна? Она есть.
Вот явь нужна для чего? Лучше, чем Потому что явь очень маленькая вообще, по сравнению с нами. Очень маленькая. Вот этот физический вакуум это и есть, наверное, да? Нет. Нет? А где он физический вакуум? И что в нем? Ничего. Ну как ничего? Для кого ничего? А для кого-то что-то. Ого, как что? Одни говорят, что 1 кубический сантиметр вакуума содержит в себе энергии 10/93 степени джоулей на кубический сантиметр. О, энергетическая плотность вакуума. То есть очень много. Да там вообще. Торсионные поля, опять же, не просто так болтают. Или вот, как жизнь, как живая материя проявляется. Это же геном. В геноме заложены все потенции живой материи. И когда живая материя помещается в поток жизни, взаимодействия с другими этими самыми информационными структурами, то начинает происходить проявление тела. Тело проявилось, к телу прикрепилась душа, и тело начало само двигаться. Причем самая парадоксальная вещь, что в явном мире высшее подчинено низшему. То есть куда движется тело, туда и душа, а не наоборот. Вот. Почему? Ну потому что если душу отцепить от тела, то тело помрет. Не, но если душа куда-то хочет, она же притащит тело туда. Она не притащит. Для того, чтобы притащить туда тело, нужно чувствовать душу свою, слышать. А, ну да, потому Да. что мы не умеем делать. Да. Нас научили слышать не свою душу, а свои страхи. Нас научили слышать. Иллюзии научили слышать. Поэтому душа черти как мается, и черти где вообще это самое. Вот как. Вот в этом парадокс получается. А вольный человек душу свою чует и действует так, как куда дышит душа, туда и движется тело. Но телом движет сознание, конечно. Вот там вообще мега интересная штука человек, блин. Делом движет сознание. Конечно. И еще надо будет вопросы задавать Да, когда-нибудь хорошо. по поводу изменения в подсознании. В подсознании Да. есть как подсознание, надсознание, предсознание. Тебя нам будет снимать. Крупным планом, и не только тебя. Так вопрос был задан уже или Нет, потом нет, будет задан? потом. Я еще пока эту информацию никак не переварю. У меня хохотун напал сегодня, реально. Да. С момента установки штатива. В течение озвучивания слов поток и всяких таких. Вместо вопросов хохотун напал. А я это, собственно... Мир абсолютно понятен. Я только убедилась, что я правильно думаю, и все. Вопросов нет? Ну, бывает иногда, но так. Какой был последний, на который тебе дали ответ? Про эмоции. Про эмоции? Да, что только радость нормальная, остальное все говно.
оставил про радио. Ну что? Про радио? Про радио и про интуицию, это я сама читала. Радио, да, радиоволны. Вот, пример. Чудо! Подтверждаю, чудо. Да. Чуть-чуть лбом лёг. Надо брать все опасные вещи. Тихо. То я смотрю, придется идти. А он там притих, смотри. Не к добру. Ну вот, пожалуйста, видишь, пример какой. Была мысль, и вот она это, там, 20 лет назад, придумай-ка, вот тут подумай-ка, да? Ага. Ого. Что там и болталка, и говорилка, и фотограф, и видео, и все, что хочешь там будет. А образ был, мысль была, все перли туда. Вот так. Теперь новый образ нужен, новая мысль. И все туда попрут. Да. Потому что скучно уже. То, что и сейчас предлагают, всем уже вот. Ну, интересно. Поэтому вот и вопросы возникают. Тишина такая. А это НЛП. Это что НЛП? Это программирование мозгов, тоже обуславливание определенное. Ну, это не есть нейротрансформинг. Чем оно отличается? НЛП от нейро. А нейротрансформинг – это психотерапевтическая тема. То есть, как развязать узлы разные, неприятные всякие разные. А НЛП – это, наоборот, как завязать узлы определенные для того, чтобы человек был послушным. Достигли, да, Да. определенных вещей. Да. Ну, вообще психика, сознание человека интересная вещь, она такая очень сложная. Очень сложная. Но есть эффективные методы того, чтобы общаться с бессознательной, со всей структурой.